Ребята, всем привет! С вами Лепкушов. Сейчас я попробую сделать эксперимент с водой. Нельзя налить стакан воду, но лучше много не наливать, а потом вынуть ее и засунуть туда ложку. В общем, вы сейчас все увидите на видео. Продолжим, когда все прогреется. Ребята, бочка произошла у меня жопа, блядь. У меня вся микроволновка нахуй в воде, блядь, залита. Это пиздец, нахуй. Да, блядь, все залилось, нахуй, блядь, весь потолок, блядь, здесь вся хуйня. Ну, чтоб туда, блядь, все не попало. Блядь, попало. Вообще, блядь, пизда, нахуй. Короче, сейчас эксперимент не получился. Так что продолжим в следующий раз. Всем удачи и пока. Вообще, сейчас.